Всем привет, гости и зрители канала! И в этом видео я хочу вам показать одну очень интересную клавиатуру. Название ролика, конечно же, кликбейтное, поскольку вся клавиатура вышла в ценник около $40. Но сама основа, база, фундамент, в который мы втыкаем свечи, который подключается к компьютеру, стоит действительно $17. Где-то тут или тут будет прикреплен пруф покупки. И что интересно, то что наша клавиатура является беспроводной за такой ценник. Она может работать либо через Bluetooth, либо через USB донгл, который находится в корпусе клавиатуры. И вот таким вот образом очень легко извлекается наружу. Работает клавиатура от двух батареек типа 3А или от двух аккумуляторов. И также, что интересно, что за эту стоимость клавиатура полностью прошумлена. Шумка проложена между платой и плейтом, как мы это можем видеть. Также шумка проложена сзади клавиатуры. Сзади клавиатуры у нас также находится переключатель on-off. И единственный минус базы это то, что у нее с завода не смазаны стабилизаторы. Мне пришлось стабилизаторы хорошенько смазать. Крайтексом 205 и перматексом. Но теперь она звучит просто конфетка. Небольшой спойлер. В комплекте с клавиатурой также идет вот такой вот пулер для кейкапов и для свечей. Также идет инструкция на английском и китайских языках. И вот такой вот пластиковый чехольчик от пыли. Сейчас, пока вы наблюдаете на таймлапсе процесс сборки самой клавиатуры, я кратко расскажу, из чего клавиатура собрана, из каких компонентов. Как вы видите, сама клавиатура вместе с кейкапами обошлись мне в $23 с Алиэкспресса. Свечи мне обошлись, конечно, чуть дороже, но можно взять свечи с Алиэкспресса типа MMD Princess или KTT Convite, которые выйдут гораздо дешевле и реально можно уложиться в $40. Также я использовал вот такую вот смазочку Crytex 205G0 с Алиэкспресса. И сейчас мы переходим к самому саунд-тесту клавиатуры.